Я в поиске кладов. Я знаю, что я обязательно найду что-нибудь такое, что порадует не только меня. Я, кажется, что-то нашла. Я нашла вот такой камушек. Я заберу его с собой в Москву. На что это похоже? На первобытное оружие. А вот так. Леха. А вот так. На то же самое первобытное оружие. Я оставлю этот камушек здесь, чтобы размножался.